Как вы, возможно, уже заметили по моим выступлениям на конференциях, я все больше начал уделять внимание проблемам дыхания во сне. Если быть точным, то я занимаюсь диагностикой и лечением апноэ сна. Эта проблема меня заинтересовала давно. Помню, как еще в 2017 году я направил пациента с высокими цифрами артериального давления в ночные часы на респираторный мониторинг сна. И это обследование подтвердило мою догадку о наличии у пациента обструктивного апноэ сна. И через месяц пациент позвонил мне и восторженно рассказал, насколько его жизнь изменилась и, что самое важное, как улучшилось его качество жизни. И тогда это произвело на меня глубокое впечатление. Предлагаю разобрать, что же такое апноэ сна. Апноэ сна – это состояние, при котором во время сна возникают периоды временного прекращения дыхания продолжительностью от нескольких секунд до нескольких минут. Эти события могут повторяться несколько раз за ночь и часто сопровождаются полным или частичным пробуждением. По типу апноэ делится на центральное апноэ сна. Это разнообразное нарушение, в котором происходит прекращение дыхания без физической блокады дыхательных путей. И на обструктивное апноэ сна. Это состояние, именно связанное с обструкцией, то есть нарушением прохождения воздуха в верхних дыхательных путях. Чаще всего про апноэ сна пациенты узнают случайно и, как правило, от тех, кто находится рядом с ними по ночам. Основной симптом – это храп. Но также этому сопутствует беспокойный прерывистый сон, частые пробуждения, о которых сам пациент не помнит, чрезмерная двигательная активность ночью. В следующих видео я расскажу о причинах возникновения обструктивного апноэ сна и его последствиях. А пока вспомните, говорили ли вам когда-либо, что вы сильно храпите? Или, может быть, у вас есть родственник, который также страдает от этой проблемы? Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях.